Добрий вечір. В ефірі програма докладна. Ми спілкуємося з народним депутатом України Андрієм Володимировичем Гальченко. Добрий вечір. Добрий вечір. Андрій Володимирович, Перше питання таке: 29 грудня минулого року був прийнятий бюджет країни. На вашу думку, чи був він збалансованим для органів місцевого самоврядування та державних органів? Давайте зробимо слідчом разом. Прошло три місяці, і сьогодні вже настільки очевидно тому, що бюджет приймався з голосу, фактично, вносились изменения с голоса, тем более бюджет это такая вещь, которую нужно понимать, и многие люди никогда в жизни не сталкивались с этим вопросом. И, конечно, то, что было принято 29 числа, сегодня мы видим, будем апеллировать только фактами, больше ничем. Мы видим, что этот бюджет не сбалансирован. Я буквально на следующий день выступил в Верховной Раде о том, что бюджет на сегодняшний бюджет тот, который был принят правительством Яценюка, он является не просто плохим, это мягкое слово, он является антинародным. Но при этом тогда никто меня не послушал, а буквально через два дня блок Юлии Тимошенко, Батьковщина, поднял вопрос, касающийся несбалансированности бюджета. Затем пошел Народный фронт, блок Петра Порошенко, Соответственно, самопомощь. Почему? Потому что было изначально понятно в цифрах, что тот бюджет, который принимался, его явно не хватит на местах. То есть та децентрализация, которую провели, она на самом деле явилась централизацией. Давайте не будем вот далеко ходить. Я был в Западной Украине, общался в Иоанна франковской области с с председателями районных советов и поселковых советов. Вот они приглашали, они собрали малые города и поселки и пригласили своих депутатов, которые голосовали за бюджет, о том, чтобы они рассказали, каким образом это все произошло. Вы знаете, из 14 депутатов приехал только один. И приехал тот, который не голосовал. Потому что очевидно о том, что бюджет провальный. Давайте возьмем город Криворог, не будем далеко ходить. У нас на сегодняшний момент и ни много ни мало, но не хватает 320 миллионов на школы и больницы. В общем, если разбить эту сумму, то у нас 105 миллионов не хватает на э, больницы, и, соответственно, остальная сумма, э, которая будет, должна была быть профинансирована? кем? Государством. Повторяю еще для того, чтобы люди поняли, не местные советы это финансируют, а государство дает субвенцию для того, чтобы профинансировать школы и больницы. Соответственно, что у нас получается? У нас получается нехватка бюджетных средств, а если взять откровенно, то уже в октябре месяце у нас не будет денег, чтобы платить ни учителям, ни э, докторам заработные платы. У нас не будет хватать, соответственно, на отопление. И в конечном итоге, если мы говорим о том, что, о том, что должна быть какая-то оптимизация, то, извините, нам надо закрывать каждую шестую школу, нам надо увольнять каждого шестого учителя. А у них есть дети, у них есть семьи. Может быть, и надо было проводить реформы, но не в таком ракурсе. Мы сегодня по бюджету залазим в карман к нашим пенсионерам, потому что у нас денег не хватает. Мы знаем о том, что были введены льготы сначала на 3, что касается трех минимальных пенсий 15%, а потом и еще работающим пенсионерам. Вы меня извините, пожалуйста. Они не от хорошей жизни пошли работать. Если бы у них были хорошие достойные пенсии, они бы сидели бы дома и нянчили бы внуков. Отменили мы льготные проезды, это тоже бюджет. Мы что, много денег заработали? Нет. Мы сегодня знаем, что госфинслужба, руководитель сказал о том, что было украдено уже в этом периоде 7,5 миллиардов гривен. А мы по копейке пытаемся собрать. Так не бывает. Но на это никто почему-то не обращает внимания. Мы сегодня реально видим о том, что э, по государственному бюджету, вот давайте даже тоже элементарно возьмем, 20% ввели налог на э, продукцию, которую э, непосредственно сами фермеры э, производят. Потом бросились, и что мы сделали? Мы его недавеча отменили. Ну, не мы, а правительство хочу э, именно э, сакцентировать, чтобы люди понимали. В конечном итоге, не забывайте, что 20% это было заложено в бюджете. То есть у нас сначала принимаются популистические законы, потом отменяются, потом что-то применяется и не отменяется, но бюджет у нас как был, так и есть. И если в общей сложности взять, то, к сожалению, он находится достаточно в, плачевном, в плачевной ситуации. Именно почему? Мы надеемся, только сегодня, принимая непопулистические законы, Извиняюсь, снова мы говорим, я хотел сказать о правительстве, которое сегодня возглавляет Арсений Петрович. Сначала принимает непопулистические законы и надеется о том, что сегодня нам дадут и уже дали часть денег, именно касающиеся нашего кредита. Но каждая семья рано или поздно всегда сталкивалась с чем в жизни? Раньше это было там, при Советском Союзе рассрочка да сейчас это называется кредиты но каждая семья рассчитывала на что что она будет работать что у нее все будет замечательно и соответственно беря вдох деньги у государства на приобретение чего-то она знала чем будем отдавать на сегодняшний момент правительство Яценюка не понимает потому что берем мы чужие отдавать нужно свои уже сегодня видно что каждая семья нашей украине нашей украины должна 25 тысяч гривен МВФ. Как мы будем отдавать эти деньги, если у нас на сегодняшний, нет, э, э, на сегодняшний момент падение производства? Раз. У нас э, по отношению к 2013 году на 9 миллиардов долларов уменьшился экспорт продукции. С чего мы будем отдавать? Или мы станем рабами и заложниками кого-то? Поэтому э, сегодня, еще раз хочу повториться, достаточно очевидно. Що бюджет, який приймався, он є провальним. Він є провальним mm -hmm. для всіх структур, як державної власті, так і органів місцевого самоуправлення. Андрій Володимирович, ви говорили про недофінансування лікарень, дошкільних закладів та загальноосвітніх шкіл. Яка ситуація далі буде, і чи бачите ви якийсь виход з цієї ситуації? К сожалению, не всі міста такі як місто Криворог. То фактическое недофинансирование, которое сегодня правительство переложило на органы местного самоуправления, это недофинансирование школ и больниц ложится прежде всего на кого? На налогоплательщиков. Но не в том плане, что они будут дополнительно платить налоги, а в том, что эти деньги придется для того, чтобы не закрывать школы, для того, чтобы полностью обеспечивать теплом детские садики и, соответственно, больницы. Эти деньги будут, будут перераспределены с капитальных ремонтов. Можно было отремонтировать дороги, дополнительно сделать какие-то социальные блага. Но, к сожалению, таким образом устроен, устроен законодательство, что касается бюджета, что, мы этого сдел что сегодня в органы местного самоуправления этого сделать не могут. А самое плохое, что большинство городов, поселков, сел, райгосадминистраций рай – они не в состоянии, эти, они, у них просто нет этих бюджетных, э, бюджетных денег внутри. Извините, пожалуйста, э, у них нечем иногда э, канцелярские товары купить. А в свою очередь государство приложило многомиллионные еще раз повторяю, многомиллионные недофинансирования по этим социально важным объектам. И не забываем же: э, не сегодня-завтра а тарифы. А якщо бути точніше, вже з 1 апреля будуть тарифи. І От... то, що ми сьогодні мали, ми живумо на ті тарифи, які з 1 апреля вже будуть підняти. У продовження цієї теми з 1 квітня відбудеться підвищення тарифів на комунальні житлові послуги. Як ви оцінюєте цю ситуацію і наскільки значне це підвищення і наскільки воно вдарить по кишені простого громадянина? У 2013 году. Арсений Петрович заявлял о том, что правительство было провальным. Я не хочу обсуждать то правительство, но я хочу напомнить его слова. Тогда он заявлял о том, что газ, который добывается на территории Украины, его достаточно, чтобы обеспечить все население Украины. На самом деле так оно и есть. 14 миллиардов кубов потребляет. Население а добываем 20%. И тогда Синий Петрович четко заявил, что это является коррупционной схемой и что людям газ может продаваться не более чем по 70 долларов за один кубический метр. Что мы сегодня видим? Мы сегодня видим о том, что правительство Яценюка поднимает с 1 апреля газ на 285 процентов, при том, что у нас заморожены пенсии заработные платы, нет индексации на тепло 72% и электричество от 55% до 80%. Скажите, пожалуйста, я принимаю людей постоянно. Люди приходят, кладут на стол свои платежки за коммунальные услуги, просто задают один вопрос. А как нам платить? С чего? Сегодня постфактум мы имеем о том, что в 2000 в 2014 году у нас и доллар был чуть-чуть поменьше в начале года, но было выделено 55 миллиардов гривен на субвенции. Что мы имеем в 2015 году? Когда произошел обвал гривны в три раза, люди не стали получать больше заработной платы или пенсии, а мы знаем, что залезли в карман пенсионерам для того, чтобы можно было каким-то образом пополнить бюджет. Мы имеем 24 миллиарда гривен на субвен, это чистой субвенции, которая пойдет людям, и 23 миллиарда гривен это на к нафтогазу. Итак, если сложить эти цифры, то у нас получается всего 48, 47 миллионов гривен. Итак, 55 и 48. У меня сразу возникает вопрос: хватает или нет? Математика достаточно простая вещь. Да, здесь не нужно апеллировать никакими там э, громкими формулами. Мы имеем то, что имеем. Люди не в состоянии, тем более, субвенция на сегодняшний момент, не покрывает всех тех расходов, которые люди будут получать в результате повышения цен и тарифов. Наверное, надо приводить. Но нужно приводить, когда у нас э, в стране. Есть экономический рост, а не падение производства. Когда у нас люди стабильно получают заработные платы, пенсии, есть увеличение индексации. Но ни в коем случае, или, мы, или правительство СССР добивается обнищания народа, или его, попросту сказать, уничтожения. Я не бросаюсь э, какими-то э, широкими фразами популистическими. Я просто констатирую тот печальный факт, который сегодня у нас есть. Андрей Владимирович, а про це в парламенте знают, чи вони далекі от этих проблем простых громадян? Все знают. Сегодня в коалиции есть люди, особенно мажоритарщики, хочу напомнить, не списочники, а те, которые ходят к людям и с людьми разговаривают. То сегодня было выступление, вот буквально в пятницу, из блока, из Народного фронта, из блока Петра Порошенко. И с радикальной партии люди мажоритарщики выступали за то, что сегодня они уже реально видят, что этот э, это правительство является непосредственно преступным по отношению к людям. Мы как депутаты оппозиционного блока выступаем постоянно, мы об этом говорим, но почему-то нас не хотят слышать. Не просто не слышать, нас не хотят слышать. Но э, очень приятно о том, что сегодня люди наконец-то, и те депутаты, которые пошли в коалицию, они понимают, что если так дальше пойдет, то мы просто уничтожим наш украинский народ. А даже разумитые диеты – это справа, справы. Совершенно верно. Ну, ведь поймите правильно, о том, что заявляется там с высоких трибун – это хорошо. Но давайте спустимся на землю и будем разговаривать с теми, кто на этой земле живет. А это наши избиратели, это наши люди. Доброе. Андрей Владимирович, ваши думки с приводу действия закону про государственные закупки медикаментов? Честно сказать, для меня это была ну, очередная преступная, я считаю, схема для Кабинета Министров. Мы не один раз встречались с тем, что должно быть ручное управление Кабинетом Министров, должен быть Кабинет Министров, должно быть... То есть все завязано на правительстве. Ну, давайте посмотрим простыми словами, чтобы было понятно. Сегодня принимается закон о том, чтобы те э, государственные закупки, которые будет производить министерство, ну то есть правительство, оно, во-первых, было в ручном режиме, второе, оно было без тендерных процедур и третье, те компании международные прописаны, которые будут поставлять медикаменты, они не облагались налогом, то есть дается преференции определенным людям, то есть это определенное, это сегодня является коррупционные фактические схемы схемой для того чтобы производить закупку за государственные деньги тех лекарственных препаратов которые крайне необходимы э, людям зарегистрировать международную организацию сами понимаете да это не есть большой проблемой Что такое контролировать в ручном режиме тоже понятно да. Для меня сегодня один вопрос возникает: скажите, это не та ли схема, которая была использована в свое время Юлией Тимошенко, когда она была в правительстве? Когда закупались медикаменты, как вы помните, это нашумевшая история, закупились были медикаменты, и когда их привезли на территорию Украины, они через неделю потеряли, вернее, прекратили свой срок годности. Соответственно, никто бы не был наказан, а миллиарды налогов, которые сегодня платят граждане Украины, ушли в никуда. Ну и сегодня, конечно, давайте посмотрим на лекарства. Откровенно сказать, очень больно, что сегодня наши люди, пенсионеры, работающие без разницы, не могут себе приобрести лекарства по доступным ценам. Вы знаете, сегодня это как, ну, можно назвать, что в аптеку за что? зашел. Что в ювелирный магазин? Одинаково. Цены просто невыносимые. Не Давайте не забывать, все-таки люди да, у нас привязаны не к курсу евро, который сегодня зафиксирован над Банком Украины. А они привязаны, к сожалению, к своим минимальным заработным платам и к своим минимальным пенсиям. Что вы можете сказать про законотворчую деятельность Верховной Рады Украины? Из 100% законов, которые э, сегодня приняла Верховная Рада, лишь, я думаю, что где-то 10, может быть 15, являются теми законами, которые действительно необходимы людям и государству в целом. Как я говорил, начнем с бюджета. Сначала приняли, потом спохватились, давай его э, перекраивать. Давайте возьмем о товаропроизводителях. То, что я назвал, вот не будем далеко отходить, товаропроизводители. Сначала назначили 20% налог, на той неделе этот налог сняли. И при этом все было настолько проведено фейково о том, что вот мы боремся за товаропроизводителя. Зачем вы это делаете? Малообеспеченным. Мы говорим о том, что было снято детям до 13 лет помощь матерям-одиночкам. Ее вернули, опять фейково произнесли, что это сделали мы. Давайте налог по земле был принят закон о том, чтобы все государственные предприятия платили налог на землю. На той неделе приняли закон о том, чтобы парки, ландшафтные, дизайн, этот государственные все все этот налог земельный налог убрали. Соответственно, что мы получаем? Мы получаем фейковые законы. Они очень красиво звучат с трибуны, но в конечном итоге они очень плохо сказываются на людях. Также можно сказать и по налоговому кодексу, и по таможенному. Ведь сегодня все предприниматели, все люди, которые понимают, ну в той или иной отрасли, они видят, что это чиско, чисто идут либо лоббистские законы, либо законы, которые э, больше популистические. По одной только причине. Ведь красиво сказать, это не значит, что хорошо сделать. Поэтому я обращался лично и в прямом эфире телеканала Рада, я объяснял, давайте делать эти законы такими, чтобы они действительно были направлены на то, чтобы наши люди стали жить лучше. И ведь оппозиционный блок не является оппозиционным в плане неконструктивного разговора. Любой законопроект, который будет касаться улучшения жизни горожан, жителей Украины. Что касается непосредственно разбудовы нашей экономики для государства, в любом из этих направлений мы будем работать, в том числе и защите, защите тех людей, которые сегодня находятся на территории тех временно оккупированных областей, а я имею в виду Донецкая, Луганская областей и Автономной Республики Крым. Что ж, нам осталось побожать вам успехи в вашей творческой и депутатской деятельности. Это была программа докладна В студии был народный депутат Украины Андрей Володимирович Гальченко. С вами был Ярко Наненко. На все добре.